Всем привет! С вами Рухи Ченнет. С давних времен люди хотели научиться выражать себя и понимать окружающих. Желание было настолько сильным, что привело к созданию 7111 языков. Но один из этих языков был вдохновлен природой, а именно птицами. Кушкей, что в переводе с турецкого означает «птичья деревня», находится в северо-восточном регионе Турции, называемом Черным морем. Восточное Причерноморье представляет собой холмистую местность, поэтому поселения здесь разбросаны. Дома находятся далеко друг от друга, и это расстояние, не позволявшее общаться с помощью крика, превратило птичий язык в важнейшую необходимость. По полученным данным, птичий язык появился не менее 300 и не более 500 лет назад. По другим данным, на этом языке общаются 10 тысяч человек в восточно-черноморском регионе Турции. С помощью птичьего языка можно говорить сложные фразы или только простые. Ya karmaşık diye bir şey değil yani. Sen komşusun. Yani buyur ışlığıyla böyle akşama bize çay içmeye geleli yahut da oturmaya geleli. Hani birbirimize. Önceden telefon yoktu ki bunlar yoktu. Bu herkes biz iletişim kurardık hani. Можете ли вы что-нибудь насвистеть тем домам внизу? Yani ben orada yolda olsun, evde olduğu gibi tabii içeride duyamaz. Kapıda olsun ben çağırayım Emine, Ayşe neyse. Orada benim sesimi eşitecek. Bana yarın çay toplamaya gel, fındık toplamaya gel. Можете свистнуть? Что вы скажете? Ne mi diyeceğim? Ne diyeceğim? Emine Fatime. Что вы сказали? Emine diye çağırdım. Bana çay kesmeye gel dedi. Пришла пора собирать урожай. Evet. O da bana karşımda olmuş olsa. Tamam gelirim dedi. Как вы считаете, можно ли считать язык птиц языком, или это просто манера обращения? Yok kabul edebilir yani bizim dilimiz, biz dilimizden memnunuz. Telefonu yiyeceğim balda arayıp gidene kadar elimle de giderim, ağzımla hani parmaklarımla da yapabilirim. Ben komşuya gittim, telefonum evde şarjda. Komşuma çağırın benim telefonum evde derim. Можете ли вы показать прямо сейчас? Diyebilirim, niye diyeyim mi? И ваш сосед ответит. Dur bakayım ha buradan benim bir komşum var çağırayım. Она ответила. Наверное, сложно использовать этот языk для романтических отношений, так как его хорошо слышно. İşte bu öyle şeylere de tabii onu da gene konuşuyorsun. Bir sevgilin var. Hani telefonun yok konuşmak için. Ben falan kişiye çay kesmeye gideyim. Sen de oraya yemeciye gelir misin? Orada görüşebilir miyim? Konuşabilir miyim? Böyle ışlığlamıştı. Öyle eskiden de öyleydi. Допустим, культура свиста исчезла, и птичьего языка больше нет. Вы бы расстроились из-за этого? O üzülmez mi? Atalarımız, dedeler acaba bunu söylerlerdi. Acaba böyle eski şeyler konuşulur mu, söylenir mi diye. Olmaz mı? Миссис Муазес, как далеко слышен ваш свист? Посмотрите на синий дом с полумесяцем и звездой. Kaşı. Да. Karşımda orada adam olmuş olsa buradan çağırsam eşidir benim sesimi. Вы используете птичий язык в семье? Olmaz mı? Benim eşim yine gene ineğine ota gidiyor sözün. Ha bura benim bahçem. Eşimin adı Nedim. Nedim hani ineğe ot biç veyahut da ben anneme gidiyorum. Если сравнивать свист с мобильным телефоном, чем вы пользуетесь чаще? Вы совсем не пользуетесь телефоном? Ben telefon çöğrem, ben okumuştum, ben telefon çöğrem. Ben
telefon edene alo diyeyim. Bir yerde hani arayayım, nerede telefon edeyim de gelsin demeye acet yok. Işlığımla çağırırım, o da bana iyi verir. Haydi ben gidiyorum. Мы с Эроном проведем эксперимент. Ваша подруга далеко от нас, и она не слышит, о чем мы говорим. Давайте попросим ее сделать что-то конкретное, чтобы посмотреть, поймет ли она тебя. Давайте скажем, подними левую ногу. Что еще можно попросить? Пусть возьмет камень и бросит его. Найди камень и брось его вниз. İnce parmaklardan kalın parmaklara doğru ıslığı çalmaya başladığımızda parmaklarımızın kalınlığına göre ıslığımız da kalınlaşır. Этот парень может показать? Отлично. Вы учили птичий язык, когда были rебенком или позже в kачестве хобби? En fazla 9 yaşında anca vardım. Tabii ki biz o sıra öğrenciyiz. Arkadaşlar birbirimize fıyu fıyu ıslık sesleri çıkarmaya başladık. Çağırmak için isimleri çıkarmaya başladık. Kelimeler söylemeye başladık. Böyle böyle arkadaş çevresinde, merak çevresinde, yani büyüklerimiz nasıl konuşuyor hesabına merak ederek biz bu dili o zaman da öğrendik. Festival gününde gelsinler ki o yarışmaların heyecanını görsünler. O zaman inanacaklar ki hakikaten böyle bir köy var, hakikaten böyle bir yer var. Этот язык, являющийся одним из важнейших сокровищ Турции, привлек внимание ЮНЕСКО, и в 2017 году он был добавлен в список нематериального культурного наследия, нуждающегося в срочной охране. Первый фестиваль свистящего языка состоялся в 1997 году. В 2001 году создали Ассоциацию свистящего языка, курсы которого являются большим источником мотивации для жителей деревни. По окончанию этого курса студенты получают сертификаты. Курс направлен на получение компетентности в общении на птичьем языке или, по крайней мере, в произношении своего имени примерно через неделю. Мы не отрицаем, что технологии вносят большой вклад в нашу жизнь. Тем не менее, они оказывают не только положительное влияние, они также имеют много негативных последствий. Например, приводят к исчезновению культурного наследия. Крылья дают птицам свободу, точно так же, как этот язык дает свободу жителям деревни. Птичий язык – наше главное наследие.